price on your head. Однажды меня спросили, ты помнишь, как все произошло? А если это случилось так давно, то любой мог бы забыть. Так что да, я помню. Я помню, как наши родные края превратились в кладбище. Как пустошь стала единственной надеждой на выживание. Я помню, как падали с небес самолеты. Как поезда остановились. Как перестали работать турбины. И погрузился мир во тьму. Помню, как они вешали колючую проволоку. Будто я был готов оставить все, что угодно. И у федералов кончились мешки для трупов. Эй, Дик, перестань! И многие из нас сошли с ума. Я думаю, он мертв. Хотя это было другое. Нечто большее. Я помню, как мы жили по кодексу. И братство хоть что-то означало. И жизнь значила больше, чем выживание. Ты просто лжец! Так что да, я помню, как все произошло. Да и плевать я хотел на все это. Но что запомнилось мне больше всего? Езда по открытой дороге. Чувствовать запах ее волос. Прикосновение ее кожи. Я тебя помню. Но те времена прошли. Сейчас я бродяга. Охотник за головами. Простой наемник. И для меня разбитая дорога – это все, что осталось. Этого я никогда не забуду. Минувшие дни. Озвучивал R2.